Салам алейкум, друзья. Только что посмотрел на ютубе, нашел случайно, совершенно наткнулся на канал «Совесть и подлость», где один седобородый аксакал в кавычках сеет межнациональную, межконфессиональную рознь в России. Сразу скажу, оговорюсь, если я скажу, даже повторю то, что он сказал, 10-ю часть того, что он нагородил, чуши, я сяду далеко и надолго. Я просто хочу, чтобы все неравнодушные люди посмотрели этот канал непременно. Там очень много роликов, очень много контента, где фактически разжигают настоящую межрелигиозную, межнациональную рознь на таком уровне, что если человек послушает то, что он несет эту чушь, он должен воспылать ненавистью ко всем героям того контента, который он несет. То есть русские должны возненавидеть не русских, а не русские русских. Кому выгодно вот это все? Кому выгодно разжигание сегодня в России, мы прекрасно понимаем, ни один центральноазиатский мигрант не нанес стране, даже они все вместе взятые, не нанесли столько ущерба, сколько нанес Анатолий Чубайс. Но про Чубайса этот его соплеменник, седобородый, ни одного слова не говорит. Он также не говорит про остальных 150 долларовых миллиардеров в России, ни единого слова. И он возбудился, потому что Владимир Владимирович Путин наградил лидера духовного управления мусульман России Равиля Гайнутдина орденом и каким-то образом связал это с мигрантами. Хотя, какая, кажется, взаимосвязь? Никакой. Потому что Равиль Гайнутдин – это лидер мусульман России, а мигранты – это люди, которые приехали на заработки из других таких же суверенных, независимых государств. Да, они и те мусульмане, но когда вы говорите А, говорите Б. Если вы ненавидите Равиля Гайнутдина за его деятельность и увязываете его деятельность с мигрантами с Центральной Азии, тогда увяжите это с коренными жителями России, татарами, башкирами и жителями Северного Кавказа. Но это остается в контексте того, что он говорит, подтекст он напоминает. Каждый, кто этот ролик, его многочисленные ролики посмотрит, он себе найдет то, что искал. То есть, если хочешь разжигать ненависть, если ты к этому готов, пища для этого уже создана, методички спущены, они реально исполняются, и результаты страдают. Русские и прочие коренные народы, населяющие Российскую Федерацию. Всегда на белом коне представители одной небезызвестной страны, которая никак не может не воевать с того времени, как эта недострана была создана. Ассаламу алейкум.